Здравствуйте, дорогие друзья, вы на канале HardDesertInfo, и сегодня покажу, как же на наушниках JBL LiveFlex изменить название при подключении. Чтобы изменить название, вам будет нужно всего перейти в данные и, то есть инфо, переходим и видим имя. Переходим имя, и здесь можно поменять его на JBL Flex, допустим, Pro. Pro, давайте 4. И как видим, название у нас полностью поменялось, мы можем выйти назад, выйти в Bluetooth и видим, что название у нас JBL LiveFlex Pro 4. На этом все, спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь, до свидания.